Знайшовся наш поэт Вячеслав, я запрошую коротенький вирш. Я рад приветствовать всех неравнодушных и коротко несколько слов скажу. И мне не надо рассказывать, здесь много людей, которые своими руками создали материальное благо, все, которые есть в Украине. Сегодня кучка негодяев у власти, которая присвоила это все, кучка олигархов, которые считают, что эти все материальные блага своими. У меня есть просьба такая от Запорожского Майдана на Киевский передать просьбу, чтобы главным лозунгом подключили лозунг от Запорожского Майдана «Украина без олигархов». Чтобы этих негодяев выгнать с Украины, забрать стратегические объекты все. Пока мы это не сделаем, у нас не будет жизни в Украине. Не поднимемся мы никогда. Наша экономика будет в упадке. Ну и по ходу дела стих. Как трудно жить в стране, где правят воры. Здесь много так обманутых людей. Здесь перспективы нет для молодежи, и счастья нету для простых людей. Зато здесь правят олигархи, они разграбили народную казну. Теперь они хозяева нашей жизни и угнетают нас по одному. Один известно, то ли он не воин, проснись, народ, решайся на борьбу. Все вместе сможем мы очистить нашу землю и сделать процветающей страну. Не жди правящей элиты добра и радости большой. Пока не уберем их от власти, не будет жизни в Украине никакой. Спасибо.